Шалом, дорогие друзья, рассказывает такая история. Мужчина работает строителем компании, который сам строит дома, самые хорошие. Все хотят именно, чтобы он построил, купили такой дом. И время проходит, мужчина, жена приходит, говорит, что хватит, уже сколько ты лет работаешь, даже у себя нормально дома своего нету. Давай выйдем на пенсию, все, отдыхаем. Так и так у нас мы так бедно живем, продолжим так и жить. И он приходит с работы, говорит, что все, я выхожу из работы. Хозяин говорит, смотри, последний проект, пожалуйста, этот проект сделали, все, выходи. Он, говорит, берет этот проект, как попал эту работу, делает быстро-быстро, заканчивает дом, все готово, приходит хозяин, говорит, хозяин, дом готов. Хозяин приходит, говорит, на, пожалуйста, ключи возьми, это я тебе сделал подарок на работу. Мужчина берет и говорит, ой, что я наделал, как я работал, это мой дом, я знал бы, я сделал бы его самый хороший. Недельная глава тоже у нас говорит, читай 50 дней Омера. Но на самом деле у нас не 50 дней, 49 дней. Мы 7 недель читаем. Почему именно 50 дней? Мы знаем, что 49 дней, которые у нас было в Египте, это была тума, которую мы спустились в туму. И мы, когда вышли из Египта, начинаем читать 49 дней. Это поднимается кидуша, это святость, мы поднимаемся. И после этого 49 дней, 50-й день, что у нас бывает? У нас получается, что получение Тора– это день, который мы сами себе строили. Дорогие друзья, каждый из нас должен понять, что то, что мы сами делаем, это мы делаем для себя. Это недельная глава, один из вещей, который говорит нам об этом, говорит. Не забудь, ты сам себе строишь свою жизнь. Барух Адонай Лейлам, амин, вами шаббат шалом.